Ради Аллаха, послушайте. Если вы не пролистнули, значит, Аллах поместил в ваше сердце веру. А верующий не хранит истину только для себя. В судный день Аллах спросит: передавали ли вы мою религию другим? На этом аккаунте только слова Аллаха и напоминания, которые оживляют сердце. Поддержите ислам, подпишитесь, поставьте лайк и отправьте хотя бы точку в комментарии, чтобы это видео увидело больше мусульман. И самое главное, перешлите его другим, пусть и они услышат напоминание. А награда за каждое сердце, которого оно коснется, будет записана и в ад.